Это такая группа укроповцев, и мы работаем сообща по всему центральному городскому району, поддерживая друг друга и решая очень многие вопросы. Мы сделали этот кожу для того, чтобы быстро реагировать, и наши люди смогли вовремя добраться, кто в больницу, кто на работу. И вот последние три месяца э, уже мы делали запас еще в сентябре, мы передаем туда противовирусные препараты. Вот здесь результаты благоустройства скверовых парков кривого рога, бордюры, земля, стекловата, битые ртутные лампы дневного света. Мы никому не позволим остаться безнаказанными, потому что так эта стихия скоро подойдет к жилым кварталам. Так нельзя. Так нельзя с городом, так нельзя с нашей землей. Где вы 40 мерили? Чем мерили? Вот здесь мерили, вот он вот фирма мерили. А количество биологических отходов утилизировано на сегодняшний момент, вы знаете, если... Ну, Сейчас, конечно, нет. А я знаю, почти 900. Я хочу приїхати до них з лопатами, щоб вони показали, де вони позакопували аналітимічні відходи, з туберкульозом, з вічям і на якій підставі вони беруться захоранювати, якщо це не їх властива функція. Радость по поводу взорванных танков 17-й бригады. Это праздник у человека. Тут везде прямой призыв к свержению государственного строя, изменению территориальной целостности. До конца не пишет цифра, без вести в принципе. Мы считаем, мы все время эту Выделяем городским советом кривого рога 100 тысяч гривен, чтобы этим семьям было за что жить. У нас до сих пор нет официального статуса. Просто ветераны батальона Кривбас, инициаторы закона Верховной Ради Для того, чтобы оказывалась помощь на законодательном уровне, на сегодняшний день муниципальном. Когда мы были на Банкове, под Верховной Радой, на нас с бичами на матерей выходили на национальники. Когда мы стояли там под океаном, говорили, что мы продавцы. Приезжайте в Крылый Рог, мы покажем, как работать. Слава Украине!